сенсация то, что баскетболистки Бердянска в этом году вошли уже в четверку. Это как бы уже была вчера сенсация, когда они обыграли одно очко команду Миргорода. Команда Миргорода очень сыгранная, укомплектованная. И, конечно, я, я думала, что финал будет у меня с Миргородом больше. Ну, а рассчитывали на что? На нашу подготовку, на наших игроков, на их Умения, ну и какие-то уже, конечно, тактические тренерские задумки. Не все получилось, потому что немножко, скажем так, очень оттянулся финал. Два с половиной месяца у команды не было игр. И поэтому как бы немножечко, я считаю, что, может быть, если бы было больше игр, чуть-чуть раньше финал, может быть, интереснее бы все прошло. Не так, ну, в принципе, сам итог вы видите. Как мы готовы, так мы играем. А сначала понервничали, почему? Потому что немножечко конкурсы отобрали у нас э, разминочное время. И это дети, если они не размялись, они разминаются во время игры. Вы видели этот счет 10-0. Сначала он Конечно, как бы нервничала, а потом понимала, что сейчас они разбегаются, сейчас они разыграются. То есть первый тактический момент у нас под не сработал. Мы начали брать с ну, подготовкой, прессинга, ну и это сыграло свою роль. Так и мы обыграли, гордиан слава богу. Что вчера хорошо сыграли, получалось все. То есть все были игроки, которые вели игру, у всех все получалось. Сегодня же получается по пятеркам. У нас первая пятерка сыграла свою игру, как вчера играли, а вторая пятерка этот, не сыграла, провалили игру. И потом первая пятерка тоже за ними потянулась. То есть и не было сегодня игрока того, который бы потянул бы за собой команду и начал забивать. Все начали мазать. То есть сравнить вчерашнюю игру и сегодняшнюю, это вообще две разные игры. Поэтому я думаю, может быть, где-то вчера Сильно радовались, что попали в финал, потому что все-таки мы с пятого места сразу попали в финал с прошлого года. То есть это тоже большой успех. Может быть, переволновались, волнение было видно по детям. Но они еще маленькие, поэтому так и сыграли. Еще, может быть, не хватает опыта еще чуть-чуть. Вот, именно быть увереннее больше. Но у нас дело в том, что по 2000 году очень ровные команды, 5, 5 команд где-то примерно одного уровня. И у нас в чемпионате идет борьба постоянно, там очко в очко. Поэтому у нас тут напряженные игры, получается, и в чемпионате тоже. Поэтому, я думаю, будем трудиться и постараемся для начала попасть в финал, а потом уже в финале быть более уверенными и верить в себя и в победу. Тогда, я думаю, получится уже запрыгнуть на первое место.